Винтажная любовь. Вот и моя винтажная любовь с отколотым носиком и потертой позолотой. Люблю тебя. Пусть даже кое-где ты и покрылась сетью мельчайших трещин, но ведь не треснула до конца, сохранила какую-никакую целостность. Конечно же, какую, а не никакую, если в тебе еще можно опознать тебя, идентифицировать соответствующим образом, да и самоидентификация твоя и на высоте. Не забыла свое имя и привычки. Любишь наряжаться и выпрыгивать неожиданно тигрой в стране Винни-Пуха, поднимать все плотины разом, устраивая мини-всемирный потоп на отдельно взятой территории, отпустив при этом Ноя в отпуск по собственному желанию, поднимать в ружье спящих терракотовых воинов и устраивать битвы лучников, посылая тысячи острых стрел во все стороны. Если продержишься еще с десяток лет, то смело сможешь перейти в разряд антиквариата. Но антикварная любовь на несколько порядков дороже — просто неприходящая ценность. Винтажная любовь.